Как она читается? Кисадов, а там очки сверху лежат, две пары, над буквой Ю, второй буквой. Да, я бачу. Мне примерно то же самое, что и тебе. Я не знаю, что я буду есть, потому что я не хочу есть. Тогда, может, пойдем. Если ты не хочешь, то я буду один есть или? Я чурус хочу. Зашли? Hi. Ну, заказывай чурус. Yeah. Я подумал, что это составляющие к этому. Чикен тинга. Бикас. Регул ларш и бикас. Ну, все нормально, нет? You, know, you want, to okay. <laughs> no, you no. want to, If you want to, you can order. Ah, bowl. No, you you. want to you. ready? Yes. So, I don't, bowl. I don't like it, you know. The chicken thing, the burrito, is like very spicy or not? No, it's not spicy. Oh. That's everything? yes it's ever seen it. uh, i'll do one taco if possible <laughs> uh, and one bottle ah, okay. of corona extra please so? corona extra please corona yeah, yeah sure <laughs> we don't have a like chicken tinga on our screen but the beef barbacoa and the chicken tinga have the same price you can check there okay yeah okay both have the same price mm -hmm. is it like new position in your menu yes oh okay because it's like our first time so we like didn't even know what's in the menu so oh, mm -hmm. and, oh, and. Yes, this is okay thank you mm -hmm. thank you so much uh, Взял корону, потому что что-то попахивает мексиканским. Не дала посмотреть, пиздец. А вот наверное, два паки дала. Ладно. А ты взял один? Я хотела, типа, ну, мне Паша сказала, что три. А он говорит, что у нас паки идут еще два. И кажут, окей, ты только два, давай. Но она, походу, поняла, что два паки, а на две штуки. типа. Mm -hmm. Ну, ничего. В общем, Бажана заказала, что это, тако. Mm -hmm. К нему дали ложку и две вилки. Заказала вот это жареное тесто. Оно внутри чем-то. Mm -hmm. Просто посыпано глазурью, что-то типа такого. Цукор с корыти. А, именно две ложки да, они. Это одна вот это мне набор. Ложки пластмассовые, вилки деревянные. Mm -hmm. И у меня буррито. Такая лепеха тяжелая. И пиво, корона экстра. Не помню, а в Польше, наверное, пиво. Oh. Последний раз. Да, да я думаю, было уже. Не, слишком слабая пад. Всем доброго дня. <laughs> <laughs> Удобно. Пахнет поджаренным тестом. Ну, да. Сзади <laughs> оно так и будет пахнуть. А я еще, честно, думал, что там будет мясо... Кусочками типа? Если с... Все, ладно, может они просто делают специально, чтобы было удобнее есть, Оля. Ну хай за. Лайк, А будто тебе знаешь, вот это, когда юшку с борща доедаешь, и остаются овощи, там, бобы, картошка, буряк. И вот это месиво постоит день, и ты вот его доедаешь, теплым, и то вот, вот, оно. Как без буряка. <laughs> Он холодный. Я думала, будет так. Да yeah, это теплое. Мне могли бы тоже тарелку дать. Надо. Это их промах, не твой. Из-за того, что оно там прям мало-мало мяса, и оно как соус, я его почти не чувствую. Хочешь попробовать? Мне то есть соус, какие я в дома давала. До так. Бесни заходы. Мишцы. Просто есть такое ощущение, не будет, мы сюда больше не придем. Да. Но тут холодно зато. По-моему, друзья всех ресторанов, спортзала, в бассейну. Я... Бассейн. <зал> Дракмастер. Liquid store. драгмастер -драг <зал> Аж бухин вспомнил, там где Рома. Как там Грандмастер? У них даже туалет есть. Она mm -hmm. холодная. А ты-то типа лайкнула, что она холодная, или то, что ты будешь. И тоже вкусно. Это а Да, видимо соус паприка, все же паприка не болгарская. Вообще технично болгарский перец должен называться чили тоже. Канадский болгарский перец. Серьезно? Первый На раз чую. Майк что-то обозарил с Джеффри вчера. Оказывается есть филиппинский лайк. как? Он меньше обычного, где-то вот такой и не по-другому пальцы держал, Ну вот размер. Как еще по другому? Как еще размер покажу? Еще жопа, Примерно одинаковый размер. Но суть того, что она маленькая. И он говорит, что это не как обычный лайм. То есть он не настолько кислый. Он sweet. sweet. Он мне не дал попробовать, но дал вроде попробовать майку. И Майк после этого заговорил почему-то про болгарский перец. Да, и после этого Джеффри спросил у Эрн за курицу, как он их тут разводит. Я не знаю, как связь связана, но такие диалоги нормально. Ну, а вот так вот и связано. Борито. Mm -hmm. кто? Филиппинский лайм. Он так и называется, филиппино лайм. пиду гуглы, значит. Большое дерево стоит 150 долларов, маленькое 15. Такое? Дерево? Ну, куст такой. Не, ну, я понял, просто типа то, что не на сами лаймы. А он кусту. тут говорит, что его сложно очень найти, и когда он находит, покупает сразу штук 50 он любит готовить, и это очень круто подходит к тому, чтобы добавить в какие-то chicken rice, rice chicken, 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 chicken rice, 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 rice chicken, rice white chicken. Тикетой есть, да? Филиппинос. А, я, по-моему, их вот такие уже пробовала, да, съела. Но они еще желтые внутри, оказывается. Я не знала, я думала, они цвета такого же, как и обычный лайм зеленый. Каламанси. Акуна а что ты еще скажешь? Кого назвала сорт этих Филиппинских лаймеров. Да, еще Джеффри, Капулетти фамилия. Тэлоу. комары. не спросили у нас удостоверение личности, же подтвердить возраст. Я этого вытянула на буду мы их запытать. Я на секунду подумал, что да, нихуя них себя <свят> заплатить решил. <свят> Вообще, то что это лучше они придут сюда больше. Это не имеется в виду, потому что типа заведение плохое, имеется в виду, что мне просто оно не по душе. Mm -hmm. Тоби взагалі похожи на ягоду, але ні, ніхуя не ні ягоди. Да, ну. no. Пакет нотели? В формі нотели. А, можна було щось. Якщо б це так було підігріто, то воно б було я не знаю, просто якось так типа холодний сир не розтоплений. Якось не, не то, не воно. І соус, якщо б був інший, то було б мені здається смачніше. Мені Я просто в соус не попала. Так загально не типу, Так, як так, так. Я вдома краще вивіску на я б Не не понял яка-то странно шаурма, що її не завернули до кінця. а це так їбать, що я не мав. Ти старався. Та жарко, а ну. остре. Станье слово с бедрочкой сказал. Озвучила звучало да. Это была моя жалобная последняя речь. Тут самообслуживание, нет? Да, там трогда видно. Да.